Число головоломок, намеренно созданных человеком, неисчислимо. При этом удивительные люди, зовущиеся изобретателями, продолжают создавать новые образцы остроумных задач и устройств. С самого моего детства авторы и создатели головоломок представлялись мне особенными мудрецами. В их творческом даре есть таинственная составляющая, та же, без которой немыслимо и искусство фокусника. В настоящее время я знаю о них, о изобретателях фокусов и головоломок, несколько больше, чем в детстве. Часть волшебных качеств, которыми их наделяло мое воображение, как выяснилось, имеет природу рационально объяснимую, но мое уважение к этим людям велико и по сей день. Мне продолжает быть любопытным, как в голову автора головоломки приходит эта великолепная идея, какие события, размышления ей предшествовали, что представляет из себя сама личность изобретателя. Как это придумать головоломку? Каков он этот момент прозрения, открытия, озарения мысли после мучительных часов напряженных раздумий? Несомненно, каждому доводилось упиваться торжеством своего разума над сложной задачей, найдя ее решение, или преодолев казавшуюся неразрешимой проблему. И соразмерной тяжестью задачи и мыслительным тратам у кого-то случаются даже такие моменты, когда, пораженный собственным открытием, триумфатор летит по Сиракузам на крыльях восторга, вытолкнутый из ванной силой крайнего эмоционального волнения. Бежит, забывшись, прямо в том виде, в котором его разум осветила чудесная мысль, выкрикивая «Эврика!». Такие ли эмоции у эпигонов-плагиаторов? Думаю, они лишены таких восторженных волнений от найденного решения, и предвкушение разгадки мучительной задачи им также недоступно. Среди того небольшого числа имеющихся у меня головоломок, который в силу различных причин давно не растет, а лишь убывает, и уже, по-видимому, никогда даже иронически не будет называться коллекцией, есть одна, принадлежащая к самым известным головоломкам, но в историю которой мне захотелось углядеться пристальнее. В изданном к 90-летию Мартина Гарнера сборнике головоломок Рик Ван Гролл, человек, чье имя хорошо знакомо любителям головоломок, сказал, что, по его мнению, самыми известными головоломками являются Танграм, 15, кубик Рубика и головоломка из 4 цветных кубиков Insanity. Любой учебник по графической теории непременно включает пример эффектного графического решения головоломки с 4 кубиками, раскрашенными в 4 цвета. Авторы данного пособия Гарри Чартранд и Пинг Джан сочли уместным упомянуть в своем курсе теории графов тот факт, что в 1966 году в Книгу рекордов Гиннесса была внесена запись о том, что розничные продажи этой головоломки превзошли годовые продажи уже несколько десятилетий к тому моменту лидирующей в сегменте игр настольной игры «Монополия». Под именем Instant Insanity головоломку из 4 кубиков вывели на рынок Parker Brothers, которым предоставил лицензию разработчик Фрэнк или Франц Амбрустер. 12 миллионов копий, проданных в 1967 году, обеспечили головоломке место в музее Смитсоновского института, который до 1967 года звался Национальным музеем Соединенных Штатов. При такой популярности головоломки она, конечно, не осталась незамеченной и в Советском Союзе, хотя того внимания, какого достигла в Соединенных Штатах, не получила. В февральском номере научно-популярного журнала «Наука и жизнь» за 1969 год Борис Колтовой, автор книг с занимательными задачами и головоломками
популяризатор головоломок, опубликовал заметку о головоломке с 4 цветными кубиками. Когда фабрика игрушек производственного объединения «Вятка» начала выпуск этой головоломки, мне установить не удалось. Есть сведения, что одесская фабрика игрушек также выпускала эту головоломку, но у меня нет им подтверждения. Известно, что гражданин Соединенных Штатов, житель Детройта Фредерик Шосов, подавший заявку на изобретение в 1899 году, в 1900 получил патент на головоломку из 4 кубиков. За несколько лет до появления Instant Insanity в 1961 году в августовском номере журнала New Scientist в статье Puzzles and Paradoxes головоломки и парадоксы О'Берн привел примеры 5 головоломок, по его собственному выражению, в смысле математической абстракции совершенно идентичных, среди которых он назвал Катценьямер и Грид Танталайзер. Катценьямер — это и есть головоломка, запатентованная Шосовым. На гранях ее кубиков изображены карточные масти. В Грид Танталайзер каждой карточной масти поставлен в соответствии один из 4 цветов, и грани кубиков раскрашены сообразно этой модели. Кроме того, 2 противоположных грани одного из кубиков, являющиеся внутренними в собранной головоломке, переставлены местами. Одно время я полагал, что перестановка этих граней и есть инновация, привнесенная в конструкцию Шосова Амбрустером. Но нет, Амбрустер, как признавался сам, повторил модель Grid Tantalizer без малейших изменений, только выполнил ее не из дерева, из которого был увиденный им в 1965 году прототип, а из пластика. Роберт Штегман собрал у себя на сайте огромное число примеров головоломок из 4 кубиков, несколько десятков, которые классифицировал как Instant Insanity семейства. При этом он отметил, что неизоморфными головоломки Фредерика Шосова являются только 3 из них. Я, однако, вижу, что 2 из этих 3 имеют по 2 графических решения, что есть существенный изъян для головоломки, и лишь головоломка с именем Enigmus имеет единственное графическое решение и отличный от графа Катценьямер неизоморфный ему граф. То есть на протяжении многих лет подражатели и плагиаторы не слишком утруждали себя поиском новых комбинаций цветных кубиков, просто копировали паттерн Шосова, меняя рисунки на гранях или заменяя один цвет на другой, или же выполнив весь набор кубиков из какого-либо нового материала. Присутствует ли воодушевление, когда вы перекрашиваете чужую головоломку? А что, чудо как здорово! Снимай штаны, кричи Эврика. Снимай штаны, снимай штаны. Ай, молодец. Найти собственную идею, оригинальную, подобную идее, найденной Фредериком Шосовым, оказалось очень непросто. Тем более любопытно, как удалось Шосову обнаружить эту комбинацию кубиков. Я нашел 1073 варианта головоломки, которые не могут быть получены простым перекрашиванием. Причем им соответствует только 204 неизоморфных графа. У Фредерика Шосова не было компьютера. Его опыт и знания несколько иного рода, нежели те, которыми вооружен мой современник. Увы, прошло слишком много времени, чтобы можно было рассчитывать пролить свет на обстоятельства творческого поиска изобретателя. Я попытался собрать хотя бы какие-то сведения о Фредерике Шосове, чтобы составить собственное впечатление об этом человеке. И то немногое, что мне удалось узнать, меня убеждает в том, что Фредерик Шосов был личностью, несомненно, творческой, настоящим изобретателем, активным гражданином и, вероятно, обладал многими превосходными человеческими качествами, свидетельства которым редко помещаются в изученные мною преимущественно казенные документы. Время всегда с нами как-нибудь дохитрит. Когда оно течет медленно и долго, и временные рамки наших ретроспекций велики, мы успеваем многое позабыть. Когда оно несется вскачь, и в единицу времени втиснуто множество событий, мы не успеваем многого запомнить. С течением времени бывает, что личность создателя постепенно, незаметно отчуждается от его произведения, блекнет, вплоть до полного забвения людской памятью самого автора, при том, что наследие его, утратившее родителя,
только прибавляет в весе в глазах следующих поколений. Попробуем покрутить время вспять. Форт Детройт был заложен в 1701 году Антуаном Ломе де ля Мот Кадильяком, бывшим в те времена не автомобилем, а подданным французской короны гасконцем. В ваших жилах тоже есть огонь, но умнице фортуне и Богу не давай. По замыслу 51 французского колониста, возводившего поселение, место было подходящее для энергичных торговых сношений с аборигенами, содержанием которых предполагался выгодный обмен воспламеняющей в жилах огонь воды на индейскую драгоценную пушнину и прочие сокровища американского континента. Кстати, сам основатель города на фасаде городской ратуши. Рос оплот цивилизации не особо быстро и еще долго выглядел примерно таким образом. Многое из его истории мы можем узнать в книгах Сайлоса Фермера. В 1760 году Детройт вследствие военных действий перешел во владение английской Канады, стал он американским лишь в 1796 году, а статус города получил в 1815 году. Семья дедов Фредерик Шосов, прусский немец Фридланд, Силезия, его супруга Анна Шосова родилась в Швабии, в Вюртемберге, и их 6-летний сын Чарльз, наверное, Карл при рождении, согласно американским иммиграционным документам, перебрались из Пруссии на американский континент в 1754 году. В числе прибывших в том году 215 тысяч немцев. Запись в переписи 1860 года, свидетельствующая, что местом рождения их младшей дочери Анны Марии, появившейся на свет в 1855 году, является штат Огайо, дает основание полагать, что семья не сразу направилась в Детройт. Возможно, выбор нового места жительства не был простым. Так называемая вторая волна иммиграции привела в Америку более 15 миллионов человек, преимущественно выходцев из Ирландии и Германии. Основной людской поток прибывал через морские ворота Нью-Йорка. Далее эта людская масса рассеивалась по Америке, главным образом по рельсам частных железнодорожных компаний, множившихся и процветавших в середине XIX века. Мне, однако, кажется весьма вероятным, что последнюю сотню миль пути к городу своего пребывания немецкие переселенцы Шосовы осуществили по воде, пароходом компании пароходная линия Детройт-Кливленд. Сайлос Фермер, годы жизни 1839-1902, собрал для нас впечатляющее количество фактического материала из жизни города, а также замечательные иллюстрации с видами Детройта XIX века. Несколько редакций выдержала «История Детройта», округа Уэйн и раннего Мичигана, и это не единственный его труд. Его отец Джон Фермер, картограф, оставил для нас карты города Детройта. На одну из них мы вскоре взглянем. Кстати, главный офис в Детройте пароходной компании Detroit and Cleveland. Большое количество статистического материала и исторических зарисовок содержит книга Дэвида Ли Порембо. Также не пренебрежем взглянуть в книгу Элмона Эрнста Паркинса «Историческая география Детройта». Детройт к 1754 году все еще был городком весьма скромных размеров. Население его насчитывало немногим более 40 тысяч человек. В библиотеке Конгресса обнаружилась литография автора Бюргера, запечатлевшая некоторые виды и достопримечательности Детройта в 1852 году, то есть незадолго до переезда в город Шосовых. Вот в этом здании, в котором до 1847 года размещалось правительство штата,
С 1863 года часть площадей будет отдана первой старшей школе Детройта, в которой, вероятно, и будет учиться внук Фредерика Фредерик. Возможно, эту же школу посещал и Чарльз Шоссов. Едва ли река в действительности была так оживлена, как на этой литографии, относящейся предположительно к 1889 году. И сам Детройт не выглядел так уныло. Но если автор желал создать у зрителя ощущение индустриальной мощи города, то ему это удалось. Дом Шоссовых на литографию не попал. Впрочем, если бы и попал, он не был бы изображен достоверно, так как общая схематичность этой литографии очевидна. В восточной части города проживало большое количество немцев. Согласно Паркинсу, в середине XIX века самой многочисленной нацией среди переселенцев были немцы. В 1880 году 20% населения Детройта составляли немцы, родившиеся за пределами страны. В иллюстрированном историческом атласе округа Уэйн 1876 года, составленном Белденом, Детройт предстает более изящным и аристократичным. Хотя чуть более реалистичными, мне кажется, иллюстрации из книги Сайлоса Фермера. В той части города, где обосновались Шоссовы, по-видимому, не было такого количества роскошных домов. Во всяком случае, мне не удалось найти среди доступных в сети фотографий виды квартала, в котором они проживали. Из чего я заключаю, что и хроникерам Детройта соответствующий район не казался чем-то выдающимся. Атлас Робинсона за 1885 год очень подробно воспроизвел городскую застройку. В деловом справочнике Детройта Чарльза Кларка за 1862 год рабочий Фредерик Шоссов проживает по улице Форт, вблизи Чен. Но в 1861 году семья Шоссовых жила, согласно деловому справочнику Джонстона, в доме 409 по улице Франклин. Это совсем близко к реке, к располагающимся вдоль реки складским территориям. Восточная часть Детройта в значительной своей части занята промышленными предприятиями. В данных переписи 1860 года Фредерик Шоссов значится рабочим. К 1880 году рабочие составляли 25% от общего числа всех занятых в Детройте. И это было 16 100 человек в городе с населением чуть более 116 тысяч. В переписи 1870 года по месту жительства родителей Чарльз не указан. Не указан он и по месту жительства своей будущей супруги. Я не сумел найти запись о нем в 9-й национальной переписи и не нашел точной даты регистрации брака между Чарльзом и Анной Сандман. Но, судя по всему, это событие произошло между 1870 и 1872 годом. Семья Сандман, Чарльз, Кристина и их дети Августа, Анна и Мэри, так же как и Шоссовы, эмигрировали в Америку из Пруссии в 1854 году. Возраст Чарльза Сандмана на момент переписи 1860 года составлял лишь 42 года. Между тем, в 1863 году забота о семье лежит уже единственно на плечах вдовы Чарльза Кристины, проживающей с детьми, улица Кроган, 113. После смерти мужа Кристина и дочери добывают средства к существованию индивидуальным пошивом и изготовлением искусственных цветов. К 1868 году Кристина Сандман с дочерьми Августа и Анной живут по адресу Клинтон, 164. Вот в этом доме у Чарльза и Анны 3 апреля 1873 года родится первенец Фредерик, второе имя, вероятно, Август Шоссов. Отец Чарльз Шоссов работает плотником в этот период.
Это адрес первого проживания семьи Сандман. Круган 113. А сюда, на Клинтон 164, они переезжают позднее. Шоссов-старший, дед Фредерика, отец Чарльза, тем временем переезжает с женой и дочерью на улицу Лейб между Джефферсон-авеню и улицей Конгресса. В 1873 году Фредерик, дед с семьей, окончательно осядут в доме, расположенном на юго-восточном углу пересечения улиц Восточная Лафайет и Лейб по адресу Ист Лафайет, 858. Полагаю, что этот же дом будет позже иметь адрес Ист Лафайет, 862. Дом Шоссовых в непосредственной близости от старейшего в Мичигане неконфессионального, непрерывно действующего с 1846 года кладбища Элмвуд. В 1874 году в возрасте 19 лет умирает сестра Чарльза Анна Мария. Причина смерти, указанная в свидетельстве о смерти – чехотка. В 1875 году у Чарльза и Анны родится дочь Кристина. В 1876 году все Шоссовы проживают по Ист Лафайет 858. После попытки торговать бакалеей Чарльз возвращается к производству метел. И кажется, именно этот бизнес имеет развитие и перспективы. 21 марта 1977 года у Чарльза и Анны появляется третий ребенок Карл. 16 мая 1879 года в возрасте 58 лет от сердечного приступа умирает Фредерик Шоссов. 28 мая умирает его супруга Анна, согласно заключению о смерти от чехотки. Бруммейкерс, изготовители метел. В 1880 году население Детройта составляло 116 342 человека. Общее число работающих около 64 тысяч. При этом в промышленном производстве трудится более 16 тысяч человек. Со стапелей пароходостроительной компании Detroit Dry Dock Company с 1827 по 1887 год сошло 175 пароходов. Кстати, Генри Форд в течение 2 лет с 80 по 82 год работал инженером в этой компании. Вудвард-авеню. Слева городская ратуша, на переднем плане мемориальный фонтан Бегли, в отдалении Majestic Building, или на городской схеме городская ратуша City Hall. Вот старшая школа, в которой предположительно учился Фредерик Шоссов. Кампус Мартиус Марсового поля, любимое горожанами место отдыха, пешего променада и тому подобное. Это мемориальный фонтан Бегли. Или вот с другого ракурса. Вудвард-авеню, Форд-стрит, Majestic Building, Опера-хаус, мемориал солдатам и матросам, мемориальный фонтан Бегли, подарок городу от его знатного и богатого горожанина Джона Джадсона Бегли. Majestic Building, величественное здание, еще на этапе строительства было названо огнеупорным небоскребом. И это утверждение было доказано в 1915 году, когда на верхнем этаже вспыхнул пожар и горел в течение 2 часов. Огонь не распространился на другие этажи и не повредил несущие конструкции здания. Снесено в 1962 году. Мемориал солдатам и матросам. Справа здание оперы.
Мне нравится архитектура Детройта конца 19-го, начала 20 века. Вот здесь Опера Хаус. Фонтан Мэрил, 1901 год, перед оперным театром. Стиль итальянский ренессанс, архитекторы Джон Каррера и Томас Гастингс, которые также проектировали Нью-Йоркскую публичную библиотеку. Фонтан был заказан Элизабет Мэрил Палмер в честь ее отца. Подарок городу. Пока фонтан не построен, место отдается под парковку. Чарльз Брэдди Кинг был первым человеком в Детройте, который спроектировал, построил и управлял самоходным автомобилем. Раньше, чем свой автомобиль построил Генри Форд. Вот он набирает в своем смартфоне сообщение для Форда. Или заказывает билеты на Лед Цеппелин. В старом Детройте мне все кажется более гармоничным и привлекательным, нежели в современном. Это была архитектура, за которую взгляд цеплялся, которую хочется рассматривать. Фонтан Бегли сегодня перемещен в конец Кадиллак-сквер, ближе к Уэйн Каунти Билдинг. Ранее в этом здании находились административные офисы округа Уэйн. Здание строилось с 1897 года по 1902 год. Архитектура – застывшая музыка, эстетика пространства, культурная среда, впечатления детства, семейные традиции, механизмы социализации – все это влияет на раскрытие творческого потенциала человека самым прямым образом. Детройт, современный Фредерику Шоссову, мне очень нравится. Вот он где. Кстати, о музыке. Среди газетных объявлений за 1903 год я наткнулся на объявление, свидетельствующее, что Фредерик давал уроки обучения музыке. А в каталоге публикаций за 1902 год я обнаружил брошюру его авторства, пояснение к символьной записи в музыкальной нотации. Музыку также будет преподавать его сестра. Не исключено, что Шоссовы обеспечили своим детям более глубокое музыкальное образование, чем предусмотренное школьным курсом. Газета «Детройт Фри Пресс» отмечала не раз участие в музыкальных перформансах младших Шоссовых и приводила их имена в числе участников детского хора. Как, например, здесь, среди участников хора Церкви Мессии, указана пятилетняя еще, ее день рождения приходится на 13 июля, Луиза, Карл и Кристина, которая позже выйдет замуж за участника этого же хора Мельбурна Криспа. Газета чуть более поздняя, с анонсом важных музыкальных событий. 4-й Гилморовский концерт. Патрик Гилмор, вероятно, главная фигура американской музыки XIX века. Музыкант, композитор, дирижер, организатор крупнейших национальных и международных музыкальных фестивалей. В 1872 году, по его приглашению, состоялось единственное американское турне короля вальсов Иоганна Штрауса. Здесь лишь Карл Шоссов поет в большом детском хоре. Судя по данным анкетирования из переписи 1940 года, Фредерик закончил 2 класса старшей школы. Это единственный попавшийся мне документ, на основании которого можно сделать предположение о полученном Фредериком Шоссовым образовании. Хотя в справочнике Detroit City Directory за 1996 год 23-летний Фред значится студентом. Трудно сказать, что за навыки или знания он приобретает в этот период. В 80-м году у Чарльза и Анны родится дочь Мейбл, которой суждено прожить лишь 8 лет. Не берусь заключить, насколько успешно идет бизнес у Чарльза, но в 1880 году Шоссовы держат прислугу, и в доме кроме них проживают 2 пансионера. Кроме того, и Кристин Сандман проживает в одном с ними доме. Чарльз кажется энергичным предпринимателем, в разные годы он являлся владельцем и совладельцем различных близких по характеру деятельности предприятий, а также работал на руководящих должностях, как в собственных предприятиях, так и в компаниях, в капитале которых он, по-видимому,
не участвовал непосредственно. К 80-му году Чарльз владеет, судя по косвенным указаниям, небольшой мануфактурой для производства метел и щеток. С начала 80-х годов Чарльз ведет бизнес с коллегой по цеху Чарльзом Дугласом. Они указаны на одной странице Detroit City Directories в 1880-м как Brook Makers, но пока еще порознь, причем Дуглас владелец Detroit Broom Company. Шоссов же в это время производит метлы под своим именем и по адресу своего проживания. В справочнике за 1882 год они компаньоны в Detroit Broom Company, причем Шоссов управляющий компанией. Любопытно, что Чарльз Дуглас был также практикующим врачом, как следует из детройтского справочника за 1885 год. В 1887 году Дуглас и Шоссов совладельцы Brush Supply Manufacturers, и тогда же они регистрируют торговое имя Detroit Wooden Novelty Company. Их офис в 2 шагах от дома Чарльза. Однако десятилетнее партнерство внезапно прекращено. Анонс в Detroit Free Press информирует нас о перерегистрации предприятия Detroit Wooden Novelty Company. Среди собственников нет Шоссова. Отмечается, что предприятие особо обязано интеллектуальной собственности Чарльза Дугласа. Дуглас – президент, Уильям Вебб – секретарь и казначей. Я нашел лишь один патент изобретателя Чарльза Дугласа. Выглядит довольно остроумно, но, кажется, большим спросом этот патент не пользовался. Годовой рапорт Бюро занятости и промышленной статистики содержит следующие сведения о первом годе работы нового предприятия Detroit Wooden Novelty Company. Компания производит элементы щеток и метел, в ней трудятся 35 рабочих мужского пола, 1 мальчик младше 14 лет, 4 подростков, не достигших 16 лет. Рабочий день длится 10 часов с 30-минутным перерывом на обед. Сокращенный перерыв санкционирован трудовым инспектором. Рапорт за следующий 1894 год отмечает, что численность сотрудников в прошедший период достигала 50 человек, но снизилась до 41. Средняя помесячная выплата работнику на руки составила $1375. 4 подростка, не достигшие 16 лет, но старше 14. Продолжительность рабочего дня та же, прежней длительности и перерыв на обед. Как бы сказал губернатор штата Калифорния по этому поводу. Обратим внимание на строчку ниже в том же отчете. Buick and Sherwood Manufacturing Company. Компания, производящая сантехнику. Значительное число работников и высокие выплаты. В эту компанию перейдет работать Чарльз. Да-да, это тот самый Бьюик, изобретатель и производитель автомобилей. Предприятие находится на одной улице с домом Чарльза. Каталог компании Buick & Sherwood, оправленный в кожу, продается сегодня на Амазоне. Бьюик продаст свою долю Шервуду в 1899 году за $100 000, чтобы всецело заняться автомобилями. Газета Мэйсвилл, Кентукки, 6 июня 1895 года. Завод Detroit Wooden Novelty сгорел, ущерб в $30 000 частично покроет страховая компания. Чарльз активно участвует в общественной деятельности. Согласно материалам городского совета, он регистратор избирателей на выборах 1892 года. Он председатель избирательной комиссии в своем округе на выборах 1896 года. Супруга Анна – постоянный представитель от прихода на региональных съездах добровольных помощников епископальной церкви в штате Мичиган. Вечерние новости Сагина. Светская хроника. Фредерик Шоссов – свидетель жениха, Кристина – подружка невесты. Свадьба в доме семьи Симон.
Шоссовы состоят в родстве Симон. Джозеф Симон, совладелец издательства Симон и Петерс из Сагина, Мичиган. Петерсы также присутствуют на свадьбе, о которой ведется речь в вечерних новостях Сагина. Возможно, Джозеф Симон окажет протекцию юному Карлу в начале карьеры последнего в старейшем в Мичигане издательстве Борман, Джон и сын. Значительно позже, почти с 20-летним опытом работы в издательском бизнесе, Карл перейдет в издательство Симон энд Петерс с 1911 года по 1929. Они с супругой проведут в Сагино под неусыпным вниманием светской хроники, затем переберутся в Калифорнию. Карл и Агнес Мария Изабель Смит, заключившие брак в 1902 году, будут бездетной парой. Карл скончается в возрасте 80 лет, прожив последние 9 лет вдовцом. Глядя на фотографии Карла, невольно задаешься вопросом, насколько братья были схожи между собой внешне. Сходство непременно было. Этой уверенности служит и сравнение мобилизационных предписаний 1917 года. Оба высокие, стройные, темноволосые. Фред, однако, голубоглазый и не имеет залысин Карла. Начавший работать сразу после окончания основной школы печатником, Карл последние годы своей жизни работал смотрителем городской ратуши в Лонг-Бич, Лос-Анджелес. Возможно, что расставание Шоссова и Дугласа произошло именно вследствие перехода первого на работу в Бьюик энд Шервуд, где в 1896 году он занимал должность суперинтенданта. После того, как Дэвид Бьюик вышел из состава Бьюик энд Шервуд, суперинтендант компании Чарльз Шоссов с секретарем и казначеем Альбертом Бэбкоком также покинут компанию, чтобы в 1903 году создать свою компанию, выпускающую сантехнику Бэбкок энд Шоссов Manufacturing с капиталом в $25 тысяч. Компания рейтингуется Брэдстрит, пока еще не Дан энд Брэдстрит. Казначей компании F.W. Mill. Запомним это имя. Рынок сантехники на подъеме. В 1911 году среднестатистический американец потреблял мыло 24 фунта в год, тогда как следующий по этому показателю англичанин только 19 фунтов. Однако, кажется, не все так просто у новой компании. Бэбкок в 1905 году переходит на работу в Milford Saintry and Manufacturing Company. Работа и Чарльза, и Фредерика будет главным образом связана с деятельностью предприятий, производящих сантехнику. С сантехникой же связано и большинство изобретений Фредерика Шоссова, но не все из них. Первый полученный им патент из найденных Гуглом – это курительная трубка со спиралевидным каналом. В выдаче Гугла в настоящий момент 25 изобретений Фредерика Шоссова. Многие из них кажутся хорошо знакомыми. Во всяком случае мне и, полагаю, многим. Ну это вот головоломка. По связям выдачи можно оценить востребованность каждого изобретения, его использование в прототипировании при разработке схожих конструкций и в специализированных периодических изданиях того времени встретятся не раз ссылки на использование патентов Шоссова производителями соответствующей продукции. И вот наткнуться на изобретение Амбрустера мне не посчастливилось. Это автоматический дозатор мыла, различные затворы. В 1899 году Чарльз и Фредерик регистрируют Detroit Wood Novelty Company,
роль управляющего, в которой достается Фреду. К этому моменту головоломка Консиньямер уже изобретена, но еще не запатентована. Заявка на головоломку подана в мае 1899, а в июле уже во многих американских штатах продается головоломка. Газета Philadelphia Inquirer, 2 июля 1899 года. Требуются торговые агенты для продажи величайшей головоломки 19 столетия. Katzenjammer Puzzle. 10 центов штука. Ритейлер в Айова сделал смелый прогноз на следующее столетие. Лучшая головоломка 20 века. В 80-х годах 19 века пика популярности достигла распространившаяся к этому времени по всему миру головоломка 15, авторство которой ревниво приписывал себе Сэмюэл Ллойд. Но, как установили в 2006 году Джерри Слокум и Дик Соннервельд, в действительности придуманная почмейстером из Канастоты Ноем Палмером Чепменом, не сумевшим защитить свое авторство. Две великих головоломки в одно время – это было много, даже для Америки. Шоссовы запустили очень широкую рекламную кампанию. Это газета Сент-Пол, Миннесота, Нью-Йорк, Грит Katzenjammer, Джорджия, алчные дельцы зарабатывают большие деньги. Почему не зарабатываете вы? Индианаполис и так далее. Мне, однако, кажется, что название для головоломки было выбрано неподходящее, неудачное. Katzenjammer с немецкого переводится как «похмелье». Слово это имеет иронический оттенок. Der Katzenjammer Kids – популярный американский комикс, появившийся в 1897 году, серии которого публиковались аж до 2006 года, на темы которого ставились успешные театральные представления и создавались анимационные фильмы. Я уверен, что ассоциация головоломки с комиксом была заложена в название намеренно, и этот прием не способствовал рыночному успеху. Головоломка – это не мешочек со смехом. Решение ее требует нешуточных мыслительных затрат, и человек, сумевший решить головоломку, имеет полное право как на собственную высокую самооценку, так и на признание окружающими его мыслительных кондиций. В названии же Katzenjammer ощущается ироническая снисходительность, очевидно принижающая ценность победы над задачей. При этом головоломка остается чрезвычайно трудной. Убедиться легко, попробовав. В слогане «Что раньше, соберешь или сойдешь с ума» был вызов. Parker Brothers умели продавать. Они сумели достичь коммерческого успеха там, где Шоссовы потерпели неудачу. Изобретатели не всегда хорошие маркетологи. Придется подрабатывать уроками музыки. Досадно. Из младших Шоссовых в брак вступила первая Кристина в 1901 году. В 1902 году женился Карл. Фредерик и Мётл Бейтман заключили брак в 1903 году. Луиза выйдет замуж за Губерта Эрнста Шуэла в 1910 году.
Женившись, Фредерик с супругой переезжает на 476 Истфорд-стрит, ближе к городскому центру от отцовского дома. Компанию Бэбкок и Шоссов после ухода Бэбкока сменяет Red Star Century Company по тому же адресу. Президент Ф. Уильям Милл, в прежней компании Бэбкок и Шоссов, бывший казначеем, секретарь Фредерик Шоссов. Логистически компания расположена очень выгодно. В 1907 году вместо Red Star регистрируется другое предприятие по этому же адресу – Climax Sanitary Company. Регистрация нового предприятия была заметно анонсирована как в прессе, так и в отраслевом печатном издании. Чарльз Шоссов – вице-президент и генеральный управляющий, Ф. Уильям Милл – казначей, Фред Шоссов – секретарь. Капитализация $30 тысяч. Вскоре к деятельности предприятия присоединяется Уильям Шервуд, ранее работавший в Buick & Sherwood. Рыночный успех, кажется, сопутствует Climax Sanitary Company. Во всяком случае, компания присутствовала на рынке достаточно продолжительное время, участвовала во всех сколько-нибудь заметных выставках, связанных с вопросами экологии жилища и рабочего пространства, комфорта и современных потребительских стандартов. Первое время акцент фирма делала на ноу-хау в производстве деревянных бачков и сидений к унитазам. Способ скрепления деревянных элементов Фредерик Шоссов запатентовал в 1908 году. Коммерческое имя этого способа крепления – Climax Joint Lock, разумеется, принадлежала Climax Sanitary Company. Известно, что компания также принадлежала зарегистрированное коммерческое имя для выпускаемой ею позднее линейки унитазов Maxco. Имя Фредерика встречается в прессе в основном в связи с его профессиональной деятельностью. Он не привлекает внимания светской хроники так, как Карл. Но в отраслевой печатной периодике, в технической прессе, в печатных анонсах авторских прав встречается постоянно его имя. Вне профессии он член Детройтского яхт-клуба. Трудно сказать, привлекал ли его сам парусный спорт или значение имела принадлежность к обществу клуба. Детройт, Blue Book, избранные фамилии, официальный список членов клуба. Шоссов Фредерик. Здание клуба до пожара 1904 года. Мы часто упоминаем пожары в этой истории. 21 ноября 1913 года огонь уничтожил имущество 6 деревообрабатывающих предприятий, размещающихся на одной территории, и в том числе Climax Sanitary Company. Несмотря на то, что руководство фирмы заверило, что бизнес фатально не пострадал и фирма выполнит все имеющиеся обязательства по поставкам, реклама компании в журнале «Отечественное машиностроение» сошла на нет. А все участники компании вскоре будут работать в Murray W. Sales & Company. В 2021 году Фредерика пригласят работать в крупную компанию Hazer Apple Manufacturing, но вскоре он вернется в Murray. К 1920 году Фредерик с супругой проживают в съемной квартире на Филадельфия-авеню в западной части города, но к 1930 году они снимут квартиру на Редфорд-авеню. В
В 1921 году журналы «Отечественное машиностроение» и «Мичиганский архитектор и инженер» публикуют статью Фредерика Шоссова «В архитекторе она более развернутая», в которой автор комментирует цифры экономического ущерба от утечек воды в неисправных городских трубопроводах, а также от небрежного расходования воды потребителями и призывает к учету и сбережению водопроводной воды. В июне 1922 года в Детройте в выставочном центре General Motors Building прошла национальная выставка «Водопровод и отопление». Экспозиция была организована с большим размахом, ее посетили сотни тысяч горожан. Одновременно с выставкой в городе проводился 40-й съезд Национальной ассоциации водопроводчиков, который, по оценкам прессы, дополнительно привлек в город вместе с делегатами съезда до 2500 человек. На выставке были организованы мастер-классы, школа повышения квалификации для специалистов. Была соответствующая размаху выставки пресса. И благодаря журналу «Отечественное машиностроение», который, разумеется, был в гуще всех происходящих событий, мы имеем, наконец, фотографию Фредерика Шоссова. Фредерик Шоссов, Уолтон Шпергер, казначей в Sherwood Brass Works, Мюррей W. Сейлс и Уильям Шервуд. Фредерик Шоссов ушел из жизни 7 декабря 1949 года. Detroit Free Press скупо сообщила о его смерти. Кладбище Элмвуд. Чарльз Шоссов, отец. Анна Шоссова. Мэйпл, 8 лет. Сестра. Фредерик Шоссов. Мётл Шоссов скончалась в 1966 году. Этому дубу лет 60. Головоломка из 4 цветных кубиков будет вписана в историю математики ранее, чем ее имя войдет в историю бизнеса. В 1947 году в 9-м номере периодического издания «Эврика» студенческого математического архимедового общества Кембриджского университета автор, назвавшийся Ф.Д. Картбланш, настоящее его имя, как указал Роберт Штегман, Седрик А.Б. Смит, опубликовал изящное графическое решение этой головоломки, вошедшее во все учебники по начальной теории графов. Головоломка послужила рождению идеи, указавшей путь к решению целого класса задач. В собранной головоломке каждый из 4 цветов должен по одному разу встретиться на каждой из 2 противоположных граней на одном или 2 разных кубиках. В предложенной автором графического решения абстракции цвет – это узел, а пара противоположных граней – ребра. Пользуясь этими представлениями, графическая модель кубика выглядит как комбинация 4 узлов, связанных 3 ребрами. Первоначально на одной схеме он совместил узлы и ребра от всех 4 кубиков, получив так называемый мультиграф. Мультиграф – это, образно говоря, набор возможностей. Повторим все эти действия.
совместим на одном графическом представлении графические комбинации цветов или графы каждого кубика. Каждый цвет должен по одному разу встретиться на противоположных гранях собранной головоломки. То есть из мультиграфа, после того, как он построен, надо выделить два подграфа, где от каждого узла шли бы два ребра, или в терминах теории графов каждый узел имел бы четность 2. Каждый подграф укажет на расположение цветов на противоположной паре граней в правильно собранной головоломке. Один подграф будет соответствовать граням фронтальная, дальняя, а другой граням верхняя, нижняя. Очевидно, что ребра пары граней, использованные в одном из подграфов, не могут повторяться во втором подграфе, поскольку не могут одновременно являться верхними, нижними и при этом дальними, ближними. И лаконично, и остроумно. С этим руководством собрать головоломку стало действительно очень легко. Допустим, первоначально собираем ближнюю, дальнюю грани, и теперь, руководствуясь вторым подграфом, выставляем, просто поворачивая кубики, нижние и верхние грани. Вот, все готово. Сложность головоломки Шосова 8, то есть для того, чтобы головоломку собрать из любого расположения кубиков, достаточно повернуть кубики на 90 градусов вокруг оси симметрии кубика, не более 8 раз. Это много меньше сложности кубика Рубика, который спидкуберы собирают уже за 4 секунды. Мне любопытно, много ли людей способны увидеть 8 пространственных комбинаций за сравнимое время для головоломки Шосова из 4 кубиков. Конечно, единственный паттерн легко разучить, и определяющим фактором для сборки головоломки может стать лишь ловкость рук. Но если паттернов будет 1073, и кроме того каждый из этой более чем 1000 паттернов может быть раскрашен 24 способами, попробуйте себя, может быть, как раз вы удивите мир.